Следующая остановка – улица Дербент. Осторожно, двери закрываются. Просвет не покорен. Или только если не боишься сидеть. Да. Хорошо. Только не смотри в оба стороны. Да. Очень. Сейчас посмотрю. Саня, пиши сколько. Вот моя обычно. Так, так маленькая. Не обращай внимания, я просто знаю.
Уважаемые пассажиры, будьте внимательны и не забывайте личные вещи в общественном транспорте и на остановках. При обнаружении подозрительных предметов, оставленных вещей, не трогая их, немедленно сообщите кондуктору или водителю. Самостоятельно не перемещайте и не обследуйте обнаруженные безнадзорные предметы и вещи. Наша безопасность